І, не, і чи не робить? Це виходить червонопрака. За мостом з правої сторони. Да. Ну, Власники там збираються будувати АЗС, що й виділена була ця земельна ділянка. Ага. А У зв'язку з кризою. Друга почалась, так? Вона не закінчилася. Ну... А були. яка у вас фірма там, по автозаправкам? ну, так, это же только под а потом вы не в аренду сдаете. А, да, еще как бы неизвестно, да? Если мы не продолжим этот договор. Ну, я передам ваше решение властно. Так, нас, получается, ситуация еще в чем заключается? Сейчас, если вам мы по новым договорам, нет, нет. то мы должны будем поставить там термин будильництва. Термин но это значит, что вы будете платить в пять раз меньше, за этот термин. У вас фактически да. сколько там благородного во времени? Вот это. Лет, да? 5 -7. 5 -7. Не, они пишут на 10. Не, ну пишут на 10. А в каком году договор заключался? Не, знаете, да? Нет, я не дам, не, не знаю. Не, я знаю, даже, почему мы как бы лояльно, я думаю, что будем к вам относиться, но но, но, когда мы сейчас будем вам пробивать, мы должны будем поставить там термин будильник. И на этот термин вы будете в пять раз меньше сплачивать, да, чем сплачиваете на данный момент. Нам как минимум хотелось бы обойти эти недонарахования. 2005 года. Ну да, 8 лет. 8 лет. Еще, еще, В 2005 году еще кризис. Вообще у вас так, вот сейчас 2003 года. А потом еще были изменения в 2005 году. Ну, если на 10 лет выбрали, то в 2003 году, а значит, в 2013 году закончится термин аренды. И за 8 лет, в 3 году был, в 4, -м, 5, -м, 6, -м, 7 году рассвет ну, зарабатывания денег. Нет, а там капиталовложения были в действующий АЗС, а на строительство не хватало денег. Продерживаю трошки зеленый гелянку, пока машины, да? Угу. Ладно, что, мы будем что-то думать. Все, ничего, же, такие же вопросы. Да, если, в любом да. случае, если мы будем продлевать мы договор, то, 4, мы, мы как-то будем, как будем, писать о том, что в связи с тем, что вы против англисты роки не побудовали, то термин будинства не будем устанавливать термин будинства. Подолжил на 5 руки. Я передам все вас, я наемный директор. Вам ну, же лучше работать 10 лет, чем 5, правильно? Я по совместительству, поэтому я работаю в другой а, секторе, Хорошо, все, Хорошо, спасибо. Хорошо, спасибо, до побачки. побачки. Нема запоречий? Я не знаю, что Чтобы... Чтобы... без термина. А где там заправка? Наверное, надо отдельно. Какая заправка? Нема там ничего. ничего. Там смотрите, за, за мостом попали. с Барановским справа. За стою, за Поворот на даче, mm. вот направо, раз за мост, а, а то остановка. И и не давайте на бутылку, ну, мы не можем. Ну я к себе Давай не могу. Там речки. Куча и, мусора там И что, ты, можешь, знаешь, там там ты знаешь, что Барановский мост? Знаешь, где правая сторона за мостом? Я там есть кусок земли. Так а же вы не забывайте, получается, что мы там и стояли. Что-то остановку должны были убрать. Но ее по факту там ее как бы убрали уже. Кого? Остановку. Нет, Маршрутки остановки. Я имею в виду само сооружение остановки, то, что это было. Стояла одна палка и уже срезала. разобрали, думаю, цыгане на металл. как разница? Она решение в оконкому выдела. Нет, в другом случае. Нет, так, там даже есть, я думаю, может, они могут и предусмотреть. Так чем предусмотреть? Объект повышенный повышенной, опасность. а, опасности. Нельзя. А больше останавливаться там... Нет, потому что рядом с мостом нельзя, можно строить под Не взорвался? Там, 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 а, а, что, я не знаю. Но ну, в любом случае, по я проекту проекту решение. Давайте в двух редакциях. Для того, чтобы если, да, обязательно в двух редакциях. В двух редакциях. Для, для того, чтобы если решение. действительно будем настаивать на позитивном решении, правильно прописать касаемо вот этого термина будильниста. Чтобы в связку с невыкористанием не предбачать термин будильниста. А предбачать его. 6 месяцев. Да, полгода. Ну, чтобы там, да, дать все, Да, 5 лет. Да, Нема на 5 лет. Да. так, за термин будильництва будем писать? Давайте, да. давайте да, наверное, напишем. Ну, что потому что, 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 в протоколе написано. Предбаченный термин будильництва, вообще три месяца. В связку с тем, что не было. Да, да, не да, да, вообще, не, не, надо, не надо. Потому что они тогда не в успеют... суд и выдают трехмур. Э. Давайте нет, не нет. напишем один ред. Они Нет, вот... Но, 6, 6, 6 месяцев, 6 месяцев. Пока документы соберут. 3 месяца. Потому что они не успеют, они же уже в блок успеют. Еще да. не факт, что она может на второй этап прийти. И не факт, что его прокуратура потом не начнет отжимать. Давайте, да. 6 месяцев. 6 месяцев. 6 месяцев. Кто за? А фанду, не, я нашла будинку. Нам не треба землець. Є що матеріал, так? Щодо відведення земельних А, списи. а що лежали. Он список речей. Відведення У, земельних ділянок підприємства, організаціям, підприємствам і громадянам. Так, перший пункт. Товариство АБС. Нам надо АБС групп землі промисловості під розміщеними складськими та офісними в вулиці Тополянська 28. Так, Тополянська, 28. Так, рішення було у них 24 березня 2012 року. Два года назад. Они его не выканули. Это майно. Это Нет, майно есть. Так, тут есть майно. Ось. Житловые промещения 1490 квадратных метров. Так, значит, есть решение господарского суда. в 2008 році. П'ятом, я, напевно, щось хотіли робити. Потом кризис. Ні, а там дело в том, что ты ж помнишь, тоже могли быть такие моменты, а то э-е погодження mesh, ну да, да. Потом починається. А то і люди часто так і буває. Вот. Нематься, поха запов... розробляє. Да, ну, а то що немать, ніби не промзона, я ексію загляняю сейчас, а ми сейчас начнём і. Тримался 6:0. Наступный. Да, Поляков Сергей Миколаевич. Заявили громадские забудовы под размещенными котельными в улице Кирова 39. Это то, что я так понимаю, мы... мы... Это самое, что с коммунальной власти, по-моему, да, на аукционах где-то забрали. Угу. На конкурсе На конкурс. Прямо в разрешительной системе. Ну да, разворот. Я... Так. так Разрешители себе? Ну, вот у них вот ну, во дворе стоит. Во дворе там разрешители, знаешь, где разрешительный? Там у стоит. Сразу как только не, не поворачиваешь. Раз раз -то разрешители не хотят, это так понятно. Ну да, да. Там не... Да. А кто? Знаете, так, я на Я знаю. Мне? просто. Ладно, что, давай. А, это с На ушко. Я думаю, все знают о секретах Семена Света, правильно? Да, есть, конечно, Да, нема запорочек? Харь из Кто за? Так, наступный проект решения про попрыгивание, то есть, проехать вправо, представление земельными гелянками. Ой-ой-ой, это... Что такое? Так. Владимир Валисович. Видишь? Значит, тут у нас, прийшов Володія Борисович, пишеться, згідно протоколу номер 81 рекомендувати управління архітектури та містобудування Сумської міської ради видиру Борисовичу. Війна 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 війна. Надати на розгляд постійної комісії інформацію щодо гарантійних зобов'язань товариства бізнес-діалог інформацію досі не надходили.

Значит, опять у нас идея товариства Business бизнес-групп, да. Соборная 44. Бизнес-диалог. Да, бизнес-диалог. Ну что, я не знаю, давайте подумаем, что работает. Окна вставили новые. Да, окна вставили новые на, этом на растяжке. А где? Баннером. Баннером. Прикрыли окна, нарисовали. А? Да? Я хотела спросить, вы говорили на собой. На собор? Ну, на том доме, да. Там все там все там не это -то. Они сказали, что а не портрет куда вам идти? Я говорю, ни в коем случае любое не зря. давать. И что он проголосовал за Значит, не Просто осталось вопрос на Даня Мы не могли прибыть, потому не что оно идет в одной и той самой. Да. Так что навряд ли. Там был другой арт бизнес групп но только другой адрес. Нет, глянь. Не да, ну если Мы не могли. Мы не

Они там собираются ну, с китайцами завязать дружбу и сделать там китайский бизнес-центр. Китайский, китайский да. бизнес-центр? Да. На Садборной? Собор... Забронное... Ну, и... у нас китайцы. А ну, это же упасти. Ну, да. Начнем со строительства китайской, потом они сейчас сидят. Вот, а Геннадий Михайлович, европейская, не европейская, все у нас. Мы идем. А я его предупреждала, что будем дружить. Ну, что они сделали с китайцами. Это лучше, что это миссия. да, значит, 4 ноль четвертого. То есть оно прошло это самое. Значит, про пропыление того района земельной делянки получится 44 арт-бизнес групп шляхом ее Само дата извода в -то арт-бизнес групп. На пропыльной дии до вместе с собора 44 площадь 54 сотых частины. вид 11 сотых. там, где не А почему 4, -4 а Что это за дата? Расскажи. апреля. А что было 4 апреля? Четверг прошлый. Может быть, был четверг, да. например. может А, так что, а вы видите, до по комиссии прошло? Да. Только я сейчас, вообще не понял, как она могла. Да она выносила все время вот так. В низкие, в этих самых. Да. Да. Нет, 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 она выносила. Юрина вы Николаевна выносила. Вы Отдельный пункт. Пропонуй повернутись. Ну и да. К чему? Не попрошу у нас пока прошлую комиссию. Да, ну Да, Да, он чтобы и я это, да, я понял. А, это тут правильно, про ведьмову. да. Не, в одной, просто про ведьмову и все. Даже про Да, про ведьмову прошло, да. Что тогда мы делаем? Ничего не делаем. Нет, я имею в виду тут же... Тоді поки місці, що надається в оренду земоледілянка бізнес діалог, то ми розглядає. не, не, не розглядаємо. Правильно? Голосуємо, не проголосується. Ну, давай, що? став на голосування, все отримують. Значить, перший додаток, тут смисл немає голосувати. Да, тому, тому, не так, значить, другий додаток. Список підприємств підприємства організації вдається варианту земоледілянки. Теористо бізнес-діалог. Під розміщені магазину вулиця Собора 44. Да. На 5 років. Ось звернення є, надати в оренду. Хто за? Проти? Утримався. 5 утримався, один за. Рішення не прийнято. Я за? 26 утрималося, Рішення не прийнято. Лен, все время. Ми будемо знати. Я здесь. так Наступний проєкт рішення пропоновлення договорів да. оренди земельних ділянок підприємства установ організаціям і підприємцям. Так, перший у нас підприємець Авдієнко Олександр Борисович. Землі громадські забудови під розміщення автостоянки вулиця Черепна, електропідстанції Чеховська. Просто на 10 а -а -а. роков. Пропоную на 5. То Нема запорочек. Какая цена Это по-твоему заправки? Это а -а -а. или нет? Все, я знаю. А это я знаю. Это за вот то, что где ты стоишь. А ну, что, мы, марк... что мы Со всеми стоянками так не делаем? Все, вот. я так вышел. Ну, пока я же за что и говорю. Ну, давайте выйдем туда, конечно, посмотрим. Давайте. С проблема? 24 на 9 специально. Чтобы эти категории там людей не драли. Так что, вы сделаем выезд? Нема с работой шановник? Нема. Кто за? Против? Да. на наступной неделе тогда и Перед АИПТ. Земля громадських забудов під будівництво центра, центру вулиці Набережної Кострілки, напроти будинку Природы. Я, говоря, не знаю по одному. Когда-то там землю брал, по-моему, Венера. Да, мы с ним там что-то спорили. С кем? С Венерой? То не Венера? Да, местные жители. была спорта. местные жители. Нет, по местным жителям. Нет, то Литвишка. Уложения до этого? То есть там все уже нормально, по-моему. Ну его оформили тогда, что каденцию еще. Все нормально. А что построено Они... ну, что-то? Они к вашему шансу хотят мост сделать да, вообще. Вашего шанса там нет. Да, уже все, шанс. Да? Да. Я все не все задержан. Задержан. да? Угу. У вас там сейчас проблема по плану, там не а что там можно а а посмотреть. А как не принципу, Да, двух редакций. Да? А здравие, же центр. Да. Угу.

Он был одобрен своего именно. Но это был всего лишь эскизный проект застройки предложения эскизного. Mm -hmm. Но там кто тоже собирается устроиться, какой-то степлянный такого как. Давай. Да. Окремом рішенням двух редакцій. Нема запрещения? Кто за? Против, утримався шість за. Наступний. Гавриленко Сергій Миколайович. Земля під розміщення складу з

Ну, на вот как было то время аренды земельделянки в 2008 році. Під ну, разміщення складу скалірного. Під разміщення складу скалірную. Улиця машина от 42. Одна 5 так вот сорока. Нема заключення? Кто за? Проти. Утримався. Шість за. Так, наступно. Радион Анатолійович. Родина Анатолій Миколаєвич. Ну они все тут, давайте нужно не топливаться. Давай, давай, потом. Давайте. Еще три следующих партировина. Родине. Четвертый. Они все тут подойдем. Пропоную так. А, видно, да? Третий, четвертый, пятый, что ты и, и по у, у них у всех по одной Правда. пятой. Да, и дата Да, Разве Да, пять человек. Нема по цене На документах є право Нема? Я а Значить, там Пропоную повернутись до цього питання і запросити заявників на вступну комісію. Нема заперечень? Хто mm -hmm. за? Проти утримався. Значить, з третього по сьомий пункт. Включіть. Запросити. Так там разве була зміна цільового призначення? Так, підприємець Середенка Надія Миколаївна, Гайвий 6. Не хоряй, да. Ну все нормально, схема отключает, соответствует. Количество паспорта, где уже в Являрске уже не стало. Это ну, же ну, договор составлялся ну, еще общем, до царя Панька, еще когда управления не было. Ну да. по минимуму. Будем ли типа пути того, чтобы идти по новой схеме. По да. да. ну, новой схеме. По селитуту? Да. да. Мы решали, как мы. Ну, решались как? Положение, что никто не против составлял, по положению. По всей ну же. так изначально был составлен договор, процентное соотношение. Я не могу на 100% ответить, как оно там было. Я знаю, Если что они прокурор. выкупили под объектом, непосредственно выкупили землю, в эти 20 центов. им продали. Продали по 90 гривен. Или по 90, или по 90. Остальная земля, которая осталась, за исключением земли под объект.